Вот ребята грузят радиоактивный снег, который в стенах был. Вот он. Я уже задыхаться начинаю. Даже он нуклеидный. Нуклеидный, расщепляет на элементы всех. Вот. Попросили, давайте после обеда этим займемся. Нет. Они вот решили это до обеда вот сделать все. Ребята вот до обеда решили вот этот снег погрузить. Мне просто интересно, один пришел с этим... Вот этот вот снег, вот они до обеда хотят. Мы уже здесь задыхаемся, уже говорим, давай покушаем, а потом будем этим заниматься. Где мы кушаем, форточка открыта, можно подышать. На улице тепло. Вредители. Вот так вот. Вот как мастеру быть здоровым. Если ты в обед хочешь покушать спокойненько, посидеть. Ладно, я несу пылесос. Читай оттуда. Вот так вот бывает.